Всем привет, друзья! Мы находимся в известной для вас локации. Это лаборатория компании Vesuvii. И сегодня мы вас познакомим с очередной новинкой от компании Everest. Печь-камин Everest S9. Что ж, не будем томить, давайте приступим к визуальному осмотру и техническим характеристикам. Итак, друзья, с виду маленькая компактная печь, но при этом имеет вес целых 130 килограмм. Давайте разбираться, почему так, или точнее, давайте в принципе разбираться. Вот. И первое, с чего мы начнем, откроем дверцу, чтобы заглянуть внутрь. И ответ у нас очевиден. Дело в том, что печь с двойными стенками, здесь прямо видны вкладыши, которые защищают внешний корпус нашей печи от перегрева, от нагрузок. В общем, двойные стенки — это хорошо. По принципу всеми известной, наверное, козы К9 мы можем смело сделать вывод, что это очень живучая печь была для российского рынка. Аналогично и данная печь себя должна будет проявить, потому что чугун по визуальным тактильным ощущениям я могу смело сказать, что он хорошего качества, то есть высококачественный чугун использован. Что же касается внутрянки, значит, у нас пламя-гаситель тоже чугунный, то есть вся начинка внутри печи чугунная. И давайте сразу же посмотрим, что у нас имеется. Как мы видим, имеется направляющая для обдува стекла, то есть опция чистое стекло представлена. На задней стенке мы видим целых два ряда отверстий, которые отвечают за подачу воздуха на вторичный дождик, то есть вторая опция, вторичный дождик, тоже присутствует. И, как можно заметить, здесь чугунный колосник, прям цельно литой на все основание. То есть печь у нас колосникового типа горения, соответственно, ниже мы увидим зольный ящик. Зольный ящик имеет вот такую форму. Единственное странно, что задний бортик, то есть передний бортик, имеет одну высоту, а та часть, которая уходит в глубину печи, имеет меньше. Могли бы, в принципе, ее вообще убрать, чтобы она была совкового типа, либо сделать во всю высоту. Ну ладно, это решение производителя. Кстати, еще одна интересная деталь. Под зольным ящиком у нас находится вермикулит. Это интересное решение. Так, снять я его аккуратненько смогу. Кстати, интересной формы, прям повторяющая корпус печи. Вермикулит у нас, как вы знаете, служит изолятором, поэтому производитель решил максимально отсечь нагрев вниз и защитить от нагрева внешние части за счет внутренних вкладышей. То есть топочная камера защищена со всех сторон, как мы это уже заметили. Так, что же у нас еще имеется у печи? По опциям мы уже прошлись. Давайте посмотрим на механизм запирания двери. Значит, механизм запирания в двери наверное, один из самых популярных. Такие механизмы закрывания чаще всего можно встретить у французских чугунных печей-каминов от бренда Invicta. Значит, по периметру нашей дверцы толстый уплотнительный шнур, который должен нам обеспечивать герметичность при закрывании двери. Кстати, если вдруг наша дверь со временем плохо закрывается, то есть не сильно прижимается, здесь у нас стоит на ручке резьба. Мы ее можем прокрутить, чтобы она ближе и сильнее прижимала наш корпус к дверце. Собственно, со временем вы прибегнете к этому. Я сейчас на один виток крутнул, чтобы прям точно быть уверенным, что дверь прижмется сильно и обеспечит герметичность. Давайте приступать к розжигу, ну и вместе разбираться. Итак, друзья, как вы видите, дрова у нас были сухие, пламя схватилось моментально. Я дверку оставил приоткрытой, чтобы как можно больше кислорода поступало, чтобы быстрее разгорелся наш замечательный камин, набрал быстрее температуру рабочую, чтобы мы уже могли приступить к управлению регулировками. Но пока еще это не наступило, хотел бы обратить ваше внимание на следующие детали. Значит, у данной печи, если посмотреть в топочную камеру, пламя-отсекатель сделан под углом в направлении нашей дверцы. И уход дымовых газов находится непосредственно за нашей направляющей. Именно по этой причине, если вы будете пользоваться камином и резко открывать дверцу, есть риск, что будет вырываться пламя. Но, как вы видите, сейчас тяга у нас более чем достаточная, даже я бы сказал, хорошая тяга, что пламя практически не вырывается. Я дверку открыл, можно сказать, что нараспашку.
Вот. Но тем не менее вы должны соблюдать правила безопасности при эксплуатации печами каминами. Вот я сейчас закрыл нашу дверцу. Смотрите, вот в верхней части пламя практически бьется о наше стекло. То есть если я резко открою, можете увидеть то, что вырывается пламя. Это как раз таки результат того, что это сделать резко и не плавно. Следующий момент, на который хотел бы обратить внимание, тем не менее, как бы у нас здесь закладка 2/3 топочной камеры, то есть я заложил полноценную охапку дров. Этого достаточно будет, чтобы камин наш разгорелся, набрал рабочую температуру. Еще из особенностей, которые вам стоит, как потенциальному покупателю, знать. Значит, у печи камина Everest S9 сменный выход дымохода. То есть у нас здесь верхнее подключение установлено, но у него есть еще пластина сзади, с помощью которой вы сможете спокойно подключить печь-камин назад и вывести за стену. В таком случае у нас камин будет, во-первых, ничего не будет в помещении видно, это будет компактное, красивое отопительное устройство. Что касается, кстати, внешнего дизайна, я ни слова не сказал. Сами посмотрите, вот эта овальная форма чугунной печи очень привлекательна. Это, во-первых, нестандартное решение для производителя, да и в принципе для печной индустрии. И что мне еще нравится, на чугунных поверхностях, вы, как можете заметить, есть специальный ажурный, наверное, рисунок. Вот, он очень классно гармонирует с обычными поверхностями. В общем, внешний дизайн прикольный, мне очень нравится. Итак, друзья, наша закладка дров села, камин разгорелся до рабочей температуры. Давайте приступать к очередной закладке дров. Что касается регулировок, две регулировки, находящиеся снизу, на себя выдвинутые, это положение открытое, от себя это положение закрытое. Пусть дрова сейчас разгорятся, схватятся прям по всей поверхности горения, тогда приступим к регулировкам. А между этим хотел бы еще обратить ваше внимание еще на одну деталь. Печь-камин Everest S9 выпускается в двух вариациях. Сейчас перед нами стоит модель, которая называется печь-камин Everest S9. У нее чугунная ножка, такое красивое основание. А есть еще печь-камин Everest S9M. Вы сможете увидеть на экране. Это такая же модель по своему корпусу топочной камеры, но без ноги, а с цельным основанием и с выраженным небольшим дровником. Правая регулировка отвечает за подачу воздуха на чистое стекло. Давайте сразу ее перекроем, чтобы посмотреть разницу. Заметили? Моментально изменилось горение. Перестало пламя болтать влево-вправо. И можно заметить, как струя кислорода бьет прямо через колосник, и горение идет снизу. И посмотрите, как просто потрясающе сейчас работает вторичный дожик. Чтобы посмотреть дальше, что будет, давайте мы закроем как раз-таки подачу воздуха на колосник. И у нас, по идее, должно будет остаться только вторичный дожик. В принципе, здесь очень чутко реагируют обе регулировки. Стоит чуть-чуть просто поменять положение, но вы сами замечаете, здесь моментально меняется картинка. Можно заметить красивые вихри в верхней области, можно заметить горение небольшое через колосник все равно продолжается. Давайте я полностью закрою обе регулировки. Сейчас у нас камин перешел, можно сказать, что в длительное горение. Мы, конечно, изрядно попачкали стекло, потому что опция чистое стекло у нас первым делом мы сразу ее перекрыли. Но я надеюсь, что мы это стекло очистим в процессе горения, если мы откроем задвижки. Так, давайте сейчас открою вторичный дожик. Посмотрите, как быстро меняется картинка. Очень чутко реагируют обе регулировки. Если открывать, очень быстро меняется картинка от длительного медленного горения полузатухающего в интенсивное положение. И можно заметить, мы вот эту часть закоптили. Но согласно моей теории, которой я придерживаюсь, когда камин, какой бы камин ни был, его стекло возможно очистить при одном условии. Закладываем дрова, переводим в номинальный режим горения и просто ждем. По мере сгорания закладки дров будет очищаться наше стекло. Я чуть-чуть интенсивность уменьшу, а то он очень интенсивно горит.
В любом случае, в таком режиме горения наше стекло должно очиститься, потому что со временем стабилизируется высокая температура в топочной камере. И эта сажа постепенно разрушится. Итак, друзья, наконец-то нам удалось запачкать стекло. Мы, честно скажу, так получилось, что мы закоптили, и пока мы отошли на секунду, оно очистилось, поэтому мы еще раз это сделали с очередной закладкой. Теперь уже точно из кадра эта копоть не исчезнет, по крайней мере без нашего ведома. Вот. Пока горит в интенсиве, я специально перевел в интенсивное горение, чтобы, первое, замерить, какие у нас температуры образовались на корпусе и на всех элементах. Ну и второе, постепенно, пока мы это снимаем, мы будем следить за тем, как очищается стекло. Итак, давайте приступать. Значит, начнем с самой нагруженной части. Нагрузка. Ого. 400 градусов, но это прямо в интенсиве, в пике. 400 градусов. Нормально. Давайте замерим стартовую трубу. Стартовая чуть меньше, но тоже 378, то есть порядка 400. Я сейчас даже чуть выше возьму. Но чуть выше уже температура значительно ниже, 220 градусов. Так, нас дымоход сегодня не интересует. Нас интересуют остальные элементы. Значит, боковая стенка. Интересный факт. Прям в самой верхней части 300 градусов, в нижней части 170. То есть можно смело сделать вывод, что верхняя часть более нагруженная. Давайте посмотрим заднюю стенку. Она тоже представляет особый интерес. Ну, кстати, на задней стенке, видимо, толщина чугунных пластин на задней стенке гораздо больше, чем на боковых. В силу этого 122 градуса прогрелась только задняя стенка, то есть не так уж и много. Вот. И интереса ради, как мы это всегда делаем, посмотрим основание. Основание в верхней части 56 градусов, в нижней 39. То есть совсем немножечко нагрелось, чуть выше температуры человека. Итак, по нагревам, в принципе, все понятно. Самая нагруженная часть — это плита верхняя. 400 градусов — это, в принципе, хорошая рабочая температура. Вы даже на этой поверхности можете, наверное, смело что-то попытаться приготовить или разогреть. Но эта печь не предназначена для этого. Вот. А теперь вернемся к нашему стеклу. И я с уверенностью могу сказать, что когда мы начинали делать температурные замеры, копоть была больше. Сейчас она сильно уменьшилась. И вообще, вот здесь было немножко запачкано, здесь запачкано. Оно, в принципе, неплохо очистилось. И вот эта часть тоже очистится. Поэтому давайте подождем, уже без моего присутствия. Быстренько я перемотаю это видео. Друзья, ну вот мы вернулись для того, чтобы подвести итоги. Стекло, как вы видите, можно сказать, что кристально чистое. Вот эта часть еще осталась, но она очистится, просто мы уже не стали дожидаться, пока все зачистится. Кстати, самое главное, с чем, допустим, опция чистое стекло не может справиться, это с тем, что вот в верхней области у нас здесь стоит направляющая чугунная для обдува. Именно она препятствует тому, чтобы жар поступал прям в верхнюю часть. Именно по этой причине можно заметить вот только вот полосочку сверху. Вот. Но она, опять же, даже если она очистится, мы не увидим пламени, потому что здесь у нас стоит направляющая чугунная. Вот. Поэтому вся видимая область у нас полностью очистилась. Это тоже сейчас очистится, пока я говорю. Поэтому опция чистое стекло здесь работает потрясающе. Вы как бы ни старались запачкать стекло, наверное, запачкайте, но оно обязательно очистится со временем. Вот. Главное здесь соблюдать правила по использованию отопительных дров. Дрова должны быть обязательно лиственных пород, влажностью до 20%. То есть смолосодержащая древесина и разные строительные отходы, там вагонка и прочий строительный, не знаю, деревянный мусор не рекомендуется сюда закидывать. Да, я прям частенько видел на разных объектах, когда нечем топить, думают, ладно, сейчас вот эти обрезки кинем. Вот. Это первая причина, почему у вас, во-первых, коптится стекло, и опция чистое стекло вам, к сожалению, не поможет, потому что это не та древесина, которая предназначена для эксплуатации каминов. Вот. И второй фактор, с использованием некачественной древесины у вас быстро забьется ваш дымоход. Но если вы будете использовать лиственную породу и влажностью до 20% топлива для ваших отопительных устройств, у вас и стекло будет всегда чистым, и ваш дымоход крайне редко придется обслуживать.
Поэтому это положительно сказывается на все факторы работы нашего отопительного устройства. А теперь, как итог, друзья, давайте выведем на экран цену этого отопительного устройства. На сегодняшний день печь-камин Эверест S9 стоит 82 990 рублей или 900. Ну, в общем, 83 тысячи, если округлять. 83 тысячи цена данному отопительному устройству, но при этом вы получаете потрясающие отопительные характеристики. Здесь 130 килограмм чугуна, здесь сменный выход патрубка, приток воздуха извне, потрясающие регулировки, которые прям филигранно меняют нашу картинку в огне, и превосходная опция чистое стекло. То есть абсолютно, как сказать, абсолютно идеальное отопительное устройство. Давно я такие не встречал, честно скажу. Поэтому я ставлю этому отопительному устройству 10 из 10. И смело могу сказать, что это пушка, которая просто будет разносить любого конкурента по своим параметрам, критериям. Просто пока ее не растопили, вы не сможете узнать весь ее потенциал. В магазине, когда будет стоять рядом с другими, сложно, конечно, судить, потому что у других печей есть узнаваемость какая-то, имя бренда. Здесь это никому неизвестный продукт, потому что он только появился. Но именно благодаря этому ролику я с уверенностью могу советовать данное отопительное устройство практически любому покупателю, которому подойдет данная мощность. Я имею в виду мощность и конфигурация, и там форма, и материал. Поэтому, по крайней мере, мне не будет не стыдно предложить такое отопительное устройство. Я буду уверен, что человек, купив его, он будет получать удовольствие и вспоминать нас теплыми словами, а не ругаться, как это бывает, допустим, с другими какими-то некачественными печами. Просто бывает такое, когда человеку посоветовали, он купил, а товар не соответствует. Или не получилось получить, я не знаю, не получилось сделать так, чтобы оно соответствовало ожиданиям. Вот. С точки зрения соотношения цены и качества, я думаю, что это прекрасное отопительное устройство, цена доступная. Вот. Поэтому смело интересуйтесь, звоните, спрашивайте, обязательно консультируйтесь. И после консультации получаете, я не знаю, с доставкой данную печь, возможно, с монтажом, с дымоходом, со всем. В общем, все, что вам нужно, все, что вас мучает, пишите в комментариях или звоните. Мы на все ответим, на все подскажем и поможем в выборе печи. А на этом я с вами, друзья, прощаюсь. Наш выпуск подошел к концу. Спасибо компании Везувий, что предоставили очередную возможность сделать обзор на новинку компании Эверест. Эверест. Отопительное устройство The Best. Что ж, на этом я с вами прощаюсь. Меня зовут Масис, канал Каминдом. Не забывайте ставить колокольчики, подписываться на наш канал, ставить лайки, чтобы не пропустить следующие выпуски. Ну, до скорых встреч, друзья!